В начале оперативного совещания сразу представляю вам нового руководителя коммунального предприятия «Желтовод Теплосеть» Сергей Александрович Донченко. Сергей Александрович родился в 1957 году. С 1978 -го года по 1987 году год, год работал электрослесарем, то есть начинал с самых низов. Последняя должность, если я правильно понял с его биографии, он работал Зам. директора Общества с ограниченной ответственностью «Энергетический фактор». До этого работал зам. директора по сбыту тепловой энергии государственного предприятия «Криворожская теплоцентраль». У нас проведен был конкурс. Конкурсная комиссия заседала, допустила к собеседованию с городским головой двух человек. Это исполняющий обязанности до 1 августа 2016 года Александра Владимировича Хавренко и Донченко Сергея Александровича допустила. После собеседования с каждым, которым я провел, я принял решение заключить контракт. Контракт – это особая форма трудового договора. Посмотрите, Кодекс закона о труде определения контракта, который определяет дополнительные, как правило, обязанности. Как правило, контракт срочный. С, Александ... с Сергеем Александровичем заключен срочный трудовой договор, контракт до отопи... на отопительный сезон, в принципе. То есть я все-таки взял на себя смелость и сменил руководителя перед отопительным сезоном. Александр Владимирович Ковренко сейчас едет, доезжает до Киева, решает вопросы, связанные с деятельностью предприятия то, что никак не могли решить, это вопросы, связанные с субвенциями, субсидиями и так далее. Он попытается этот вопрос решить сегодня. А Сергей Александрович приступает с сегодняшнего дня к обязанностям руководителя этого предприятия. Революции он делать не будет, его задача обеспечить отопительный сезон в городе Желтый Вуд. Это основная задача, которая ставится. И если возможность будет все-таки... Либо сохранить на действующем уровне, не дать упасть предприятию ниже, чем оно есть, либо все-таки попытаться поднять предприятие с точки зрения экономической, по крайней мере. Потому что ситуация на предприятии, как и на всех предприятиях тепловырабатывающих, она катастрофическая. Кроме того, я представляю вам исполняющего обязанности директора коммунального предприятия ПЖРО, Полякова Андрея Петровича. Он исполняет обязанности сегодняшнего дня. Павел Владимирович Запека устал уже исполнять обязанности, поэтому принято было решение пока возложить обязанности руководителя этого предприятия на Полякова Андрея Петровича. Поляков Андрей Петрович имеет высшее образование, а также закончил также Криворожский техникум по специальности, связанной с автомобильным транспортом. Начинал с работы у Мартена несколько лет, Долгих отработал у Мартена непосредственно в горячем цеху. После этого работал в том числе заместителем директора коммунального предприятия, в том числе работал директором торгового предприятия. Последняя работа связана со строительством. Он руководил участком настройки, то есть он компетентен в вопросах строительства и вопросах сметообразования. Работал с трудовым коллективом со строителями. Сейчас будет работать с коллективом ПЖРО. По этому предприятию также будет объявлен конкурс, как и по всем предприятиям, где у нас исполняют обязанности не имеющие контракта руководителей. У нас есть положение о порядке проведения этого конкурса. Андрей Петрович сейчас поработает. Если все будет нормально, он захочет принять участие в конкурсе, пусть принимает участие. Так же, как Александр Владимирович Ковренко принял участие в конкурсе, но, к сожалению, договор, или к счастью, не с ним был заключен. Также здесь и по ПЖРО. То же самое, какое-то время Андрей Петрович поработает, чтобы предприятие, по крайней мере, стабилизировалось, потому что коллективу требуется уже как бы какой-то руководитель сейчас. И после этого будет объявлен конкурс, процедура конкурса. Предложения конкурсантов, конкурсная комиссия отберет, и после этого я определюсь, с кем заключить договор. Вот такая ситуация у нас. Ну, всех остальных руководителей вы знаете, у нас здесь присутствует Зюма Елена Викторовна. Она когда-то работала руководителем, исполняла обязанности руководителя предприятия Чисто Место. Она стояла у истока этого предприятия. Сегодня она исполняет обязанности руководителя, потому что руководитель, который исполнял опять же обязанности, Ищенко Сергей Николаевич взял отпуск без сохранения заработной платы, поэтому она исполняет обязанности этого руководителя. То есть там пока смену руководителя не произошло. Конкурсный отбор, который проводился, конкурсная комиссия никого не допустила к собеседованию с городским головой, поэтому мне пока не с кем заключать контракт. Объявлен будет повторный конкурс по предприятию «Чистого места». После, по итогам этого повторного конкурса опять будет приниматься решение, комиссия примет, кого допустить к собеседованию с городским головой, а если кого-то допустят, я уже приму решение, с кем заключать контракт. Такая ситуация у нас коммунальная. То есть то, что я обещал в своей предвыборной программе и то, что я выполнил, это разработать, принят на сессии положение о конкурсном отборе на руководителя коммунального предприятия, и вот... Конкурсный отбор уже как бы один прошел у нас, завершился. И руководителем коммунального предприятия стало лицо, которое никогда не работало ни в городе, и, в общем-то, ни с кем не знакомо, ни связи никаких не было. Даже я когда спрашиваю у Сергея Александровича, откуда он узнал о конкурсе, он узнал случайно от своего сына, который работает юристом и в интернете увидел, что такой конкурс проводится. То есть это классический случай проведения объективного, непредвзятого конкурса. Вот результат его, это Сергей Александрович. Плохой им будет руководитель, хороший будет руководитель, это уже покажет практика, но тем не менее, конкурсный отбор произошел, конкурсная комиссия, я благодарен, отработала, я считаю, на отлично, на отлично. Они мне предоставили возможность выбора, самое главное, это возможность выбора, потому что свобода, это и есть свобода выбора. И этот выбор закончился выбором Донченко Сергея Александровича. Я посчитал, что у него более практический опыт работы руководителем именно на, специализ... на, специальном предприятии, которое связано с выработкой тепловой энергии. Кроме того, у него вообще несколько, два высших образования, специальное образование. Прошел с низов, с электромеханика, потом работал и руководителем котельня работал. То есть имеет практический опыт, связанный с работой именно на этом предприятии. Вот с этим был связан мой выбор в пользу Донченко Сергея Александровича. Его, правда, удивила маленькая зарплата на коммунальных предприятиях, но она больше, чем городского головы, эта зарплата. Поэтому я думаю, ну, если не согласится с зарплатой по окончанию контракта, он тогда уйдет. Если захочет продолжить работу и успешно будет покажет свои результаты работы за этот период контракта действия, то контракт будет опять продолжен на согласованный срок. Сергейос Сергей Исандрович та кацто